надеюсь, Лили скоро придет. Привет, Ра-Тра! Ходи, Лили. Я знаю, во что мы будем играть. Мы будем играть в прятки, и ты водишь первой. Считай до 10 и не подглядывай. 1, 2, 3, 4, 5. Вот, хорошее место. 6, 7, 8, 9, 10. Я иду искать. Я вижу твои уши. Ты за креслом. О, ну ладно, давай еще раз. Давай. 1, 2, 3. Здесь она меня не найдет. 8, 9, 10. Все, я иду искать. Я вижу твои ноги, Тро-Тро. Ты за занавеской. Нет, еще раз, Лили. 1, 2, 3. Но здесь-то точно не найдет. Надо посмотреть здесь. Тро-Тро, вот ты где! Я опять вижу твои уши. Ты так хорошо играешь, Лили. Прошу, Лили, последний раз. Хорошо. 1, 2, 3. Нет, это слишком просто. Да, в шкафу. Так, где же он может быть? Я правда не знаю, куда он спрятался. Ну что ж, ничего. Значит, проиграю. Ура! Я выиграл! Я не вижу тебя, Тро-Тро, но я тебя слышу. Ты в шкафу. Да. Поиграем, салки. Ладно, ой, ты водишь. Я тебя поймаю. Сегодня мне нужно быть красивым, ко мне придет играть Зои. Тро-Тро, Зои пришла. Привет, Зои. Привет, Тро-Тро. Показать тебе игрушки. Ла-ла-ла-ла-ла. Видела мою трубу? А это мой мяч. А это маска тигра. Я люблю свои игрушки. А, я построю большой замок, Зои понравится. Хочешь, я построю большой замок? Ну, если хочешь. Это будет наш замок, ладно? Ой. Ой. Замок развалился, Тро-Тро. Осталась только крыша. Ой, какой ты неуклюжий, Тро-Тро. Я ухожу.
где ты такая? Я построил дом для себя только. Это дом для нас двоих. Твой домик чудо, Тро-Тро. Я маленький монстр. Я самый сильный из монстров. У меня идея. Вот и все. Самый лучший замок. Я маленький монстр. Ты сломал мой замок. Ты гадкий. Ну, конечно. Я же самый гадкий из монстров. Это я самый гадкий из монстров. А я знаю, что гадкому монстру не достанется пирожков, потому что его мамы больше нет яиц. Монстры не едят пирожков. Это я, маленький монстр. А что, если я поймаю монстра? Быть маленьким монстром здорово. Все меня боятся. Так-так, кого бы еще напугать? Ой, паук, на помощь! Мама, мама, спаси меня! Что случилось? Кто тебя напугал? Там, в саду, огромный паук! Огромный! О, малыш Тро-Тро, тут нечего бояться. Маленькие паучки не едят маленьких монстров. Наверное, да. Но я больше не хочу быть монстром. Теперь я могу есть пирожки. Мамин телефон звонит. Мама не дает мне играть с новым телефоном. На, Тро-Тро, это тебе. Меня? Спасибо. Только аккуратно, Тро-Тро. Это не игрушка. Ладно, мама. Алло, Тро-Тро? Это Лили, ты меня слышишь? Алло, да, Лили, я тебя слышу. А ты где? Угадай. Я в саду под большой яблоней. А я знаю, ты в моем саду, и ты звонишь по телефону твоей мамы. Подожди-ка.
Тро-тро, не потеряй мой телефон. Ладно, мама, я только найду Лили. Теперь и я под большой яблоней. Алло, Лили, ты меня слышишь? Да, Тро-тро, я слышу. Я знаю, где ты. Лили прячется за яблоней. Лили! Лили! Я сдаюсь, где же ты? Угадай! Приятный запах! Я все понял, ты в кухне. Вовсе нет, я собираю цветы. Цветы? Теперь я знаю, где ты. Ну нет, так нечестно, Лили. Хватит бегать. Тро-тро, ты меня слышишь? Нет, не слышу. Ну давай, Тро-тро, вставай. Посмотри в песочнице, там тебя ждет сюрприз. Сюрприз? В песочнице? Да, Тро-тро, один цветок тебе, а другой Тедди. Тедди? Где же Тедди? Я его потерял. Нет, не бойся, посмотри у яблони. Да, точно, я же его там оставил. Да, дурачок. Да, но как же Лили узнала, где Тедди? Потому что тут! И Тедди тоже! Ты меня поймала! Алло! Тро-тро? Да, мама, это я. Ты уже поиграл с телефоном? Да, мама, я только попрощаюсь с Лили. Алло, Лили, это Тро-тро. Привет! Пока, до встречи. Пока. У меня новый портфель. Раз, два, три, четыре, пять. Лили, Зои, смотрите, у меня новый портфель, как у взрослых. Ух ты, какой красивый. Хочешь поиграть с нами? У нас соревнования по прыжкам. У Лили 8 очков, а у меня 6. Ты проиграл, Тро-тро? Это все из-за портфеля. Пойдемте играть в песочницу. Это будет холмик? А это замок. Тро-тро, передай звездочку, мы украсим замок. Тро-тро! Я не нарочно. Это все из-за твоего портфеля. Ничего страшного. Пойдемте на горку. Тро-тро, ты ползешь как улитка. Это все из-за портфеля. У него на спине домик. А теперь ты черепашка. Эй, помогите мне встать. Это все из-за портфеля. Да, Тро-тро, ты бы снял его. Нет, я не хочу его снимать. Зои, можно сесть рядом с тобой? О, нет, Тро-тро, с портфелем ты не поместишься. Поиграем в салки. Ты водишь? Мы здесь, Тро-тро. Не пойду.
Мой портфель хороший, но с ним не поиграешь. Берегитесь, сейчас я вас поймаю. Смотри, как она плавает. Да, она отличный пловец. Она плавает, как утка в воде. О, у меня идея. Надо сделать дождь. Сделать дождь, но как? Из шланга. Смотри, Лили, я тоже плаваю, как утка. Уже иду. И я тоже, совсем как рыба в воде. Моя золотая рыбка, может, она поплавает с нами? Твоя рыбка такая славная. Это Марис, он отличный пловец. Берегись, к нам плывет Марис. Плыви, золотая рыбка. Давай, Марис, вылезай к нам. Смотри, какой он быстрый. О! Куда он делся? Кажется, за тобой. Да, вот он. Ой, нет, он уже рядом с тобой, Тро-тро. А теперь? А где-то за тобой. Нет, я не вижу. Он исчез. Как странно. Тро-тро, Лили, пить чай. Пойдем чай пить. А как же море, золотая рыбка? Может, он сидит под уткой? А, ты видела? Он еще и летает. Это летучая рыба. Но знаешь что, Тро-тро? В аквариуме ему лучше. Да, это же его домик. Ой, Тро-тро, какой беспорядок! Это же мои игрушки. Но почему они разбросаны? Ты должен убрать их. Если хочешь, я помогу. Нет, я уберу все сам, раз ты просишь. Ой! Нет, вас я уберу позже. Ой, идея! Ха! На полке тоже не убрано. Ну вот. Еще осталось. Надо все разобрать. Эти на нижнюю полку. Это мои любимые. А другие немножко повыше. Я же их редко читаю. А вот это я очень люблю. Или не очень.
Ой, не могу решить. Подумаю попозже. О, ужасный беспорядок. Вот так. Один кубик убрал. Так, второй убрал. И последний. Вот и все. Убирать очень здорово. Ой, а. О, рисунки. Мне нравится этот. И этот тоже. О, о. А это мой любимый. И в коробке беспорядок. Сейчас мы все уберем. Сначала придется все из нее вытащить. О, ой. С этим одеяльцем я играл в детстве. Одеяльце, и оно летает. О, нет, Тро-Тро. Знаешь, мама, я люблю убирать, но, может быть, ты чуточку мне поможешь? Ай-яй-яй, я помогу. Пожалуйста, я люблю убирать, но вдвоем веселей. Смотри, Лили, Тро-Тро у нас витает в облаках. Он думает о подружке. Его подружка Зои. Он все время хочет играть с ней. О, Зои. Вот бы она на меня посмотрела. Надеюсь, она захочет со мной поиграть. Я так хочу с ней поговорить. Как бы мне с ней поиграть? Она мне так нравится. Хочешь покачаться? Нет, мне и так хорошо. Хочешь покататься? Нет, платье испачкаю. Хочешь поиграть с Тедди? Нет, у меня есть кролик. Вот, это тебе. Какой-то он некрасивый. Хочешь поиграть, Тро-Тро? Ты строишь замок? Да, строю, только он пока маленький. Мне скучно одной, а им двоим кажется очень весело. Тро-Тро, можно мне с вами? Можно. Теперь песка хватит для большого замка. У нас будет отличный замок. Знаю,
знаешь, Тедди, сегодня мы будем готовить. Я сварю суп для Тедди, Тро-Тро, папы и мамы. А для этого мне нужны овощи. Чтобы суп был вкусным, нужна картошка. Камушки совсем как вкусная картошка. Картошка объедения. Еще нужно немножко лука. О, придумал. Надо добавить чуть-чуть сыра. Перемешиваем. О, не хватает соли. Остановка называется суп. Спасибо, грузовичок. Чего-то тут не хватает. Воды. Будь осторожен, Тро-Тро, как бы не пролить. Перемешиваю. Вот и все, готово. Ну вот, пора звать папу, маму и Тедди попробовать мой суп. Папа, мама, попробуйте. На, папа, суп очень вкусный. Пальчики оближешь, Тро-Тро. Мама, теперь твоя очередь. Ой, о нет, мой суп. Ой, как жалко. Что ты наделала, мама? За это я приготовлю твой любимый суп на обед. Хорошо, что осталось немного супа для Тедди. Ура, снег идет! Я построю снеговика. Это просто. Нужно все время катить снежок, и он станет большим комом. Голову сделать еще проще. Катим другой снежок. Ну вот и все, снеговик. Ой, ему же нужны глаза. Вот так. А еще рот. И, конечно, нос. Смотрите, какой большой нос. Так удобнее дышать. Настоящий снеговик. Я замерз. Я пошел домой. Ой, ты ведь тоже мерзнешь. Ой, тяжело. Придумал. Сейчас вернусь. Здесь тебе будет тепло. Ну-ка, подожди, что это за лужа? О! Он тает. Тро-Тро, зачем ты привез снеговика? Он здесь растает, в доме слишком жарко.
Там же холодно, папа. Я хотела его согреть. Тро-тро, чтобы снеговик не растаял, оставь его за дверью. Постой здесь. У меня для тебя сюрприз. Вот и я. Вот, надень, а то простудишься. Пока, мистер Снеговик. Ему будет тепло спать. Тро-тро, пора отдыхать. О! Нет, нет, нет. Да, да, да. Убирайся и в кроватку. Ну, папа, я хочу еще поиграть. Знаешь, папа, я совсем не хочу спать. Если хочешь поиграть с Лили, надо передохнуть. О, ненавижу спать днем, как маленький. И не шуметь, ладно? Я очень хочу поиграть еще. Ты иди, только не звука. Теперь можно поиграть. Я построю тебе домик. Тебе здесь нравится, а? Ту-ду! Пропустите! Ту-ду! Ой, мы же слишком шумим. Ой. О. Я покатаюсь на лошадке. Вперед, скорей! Уточка, курочка, гусь, петушок. Пора вставать, Тро-тро. Тебя ждет Лили. Я же говорил, нужно отдохнуть. Во что будем играть? В гонки. Кто первый, вон до того дерева. Ладно, побежали. О, я так устал. Я хочу спать. Я первая. А может, лучше поспать? Но как, Тро-тро, ты же уже спал. Тро-тро! Красный мелок. Нет, он мне самому нужен. Ну, тогда желтый. Да нет, он мне тоже нужен. А, ну, тогда тот, которым ты не пользуешься. Нет, это мои мелки. Они мне все нужны.
Поиграй во что-нибудь еще, Лили. Нет, Лили! Не трогай грузовик, сломаешь. Он же очень хрупкий. Но ведь это же моя любимая книжка. Я сам ее читаю. Нет, отдай трубу. Лили, верни мой самолет. На, и мячик тоже возьми. Молодец, молодец. Уронил все игрушки. Это мои игрушки. Тогда я буду играть в свои игрушки. Лили, дай мне покататься. Ну нет, мне и так весело. Ну, Лили, один разочек. Нет, ролики мои. Я отдам тебе все мелки. Нет, я уже не хочу рисовать. Вот, возьми это. Нет, ролики намного лучше. Придумал, я дам тебе грузовик и трубу вместо гудка. Ладно. Дорогу грузовику! Ух ты, делиться гораздо интереснее. Завтрак готов, Тро-Тро. Пора вставать, Тро-Тро. В кроватке так хорошо. Сегодня я не встану. Завтрак готов, Тро-Тро. Играть можно и в кровати. Ух ты! Например, путешественника. А я в таинственной пещере. Тро-Тро, твой завтрак остынет. О! О, это купол. Я в цирке. А выступать будет Тедди. Какой опасный трюк! Двойное сальто! Эй, браво, Тедди! Давай еще раз. Ва, молодец, Тедди! Да! Сколько мне ждать, Тро-Тро? Я на плоту. Плыву по большой реке. Тро-тро, я иду поднимать тебя. Все в воду, я плыву вперед. Тро-тро. Тро-тро, такой лентяй.
Играть в кровати весело, а на улице еще веселее. Вот.